Огонек горит, надо подкинуть. Ну, я не знаю, что еще добавить. Красота! А треск? Слышите треск? Уже обалденно. Уже хочется сидеть и... Даже какой сидеть? Спать хочется. Он аж убаюкивает. Шикардос. Дрова сегодня наломал, нарезал, тудым-сюдым. Ну чем? Хачапури у нас еще есть. Свеженькие. Сейчас скоро занесут. Буквально там минуту нужно. Ну, здорово.